Мир вам, мир дому вашему, мир вашему роду, мир всему миру. Я из Церкви Кровного Завета, где пастырем является Иисус Христос. Сегодня мы пойдем с вами дальше. Марка 4 глава, вторую часть. Будем с вами вместе рассуждать. Мы остановились на 10 стихе. Когда же остался без народа, окружающие его вместе с 12 спросили его о притче. И сказал им: «Вам дано знать тайны Царствия Божия, а тем внешним все бывает в притчах». Но здесь неправильный перевод, неудачный. «Вам дано узнать, а не знать». Узнать свое время, когда откроется ум к разумению. В данное время они ничего не могли понять. Так что они своими глазами смотрят и не видят, своими ушами слышат и не разумеют. Да не обратятся, и прощены будут им грехи. Они не покаются. Они без покаяния будут прощены на Голгофе. Господь, Он за всех заплатит. И говорит им: не понимаете этой притчи? Как же вам уразуметь все притчи? Если я не понимаю о причастии, да, о заповедях, что вся земля искуплена, это и есть центральная заповедь, то остальное мне не поможет ничего. Сеятель слово сеет. Ну, естественно, он говорит о себе, Господь. Он сеет информацию. Посеянное при дороге означает тех, в которых сеется слово, но которым, когда услышат, тотчас приходит сатана и похищает слово, посеянное в сердцах их. А сейчас он говорит о том, что будет после Голгофы. О тех, кто примет или не примет. Это, которые примут в сердце, это только вкушение примут. Те, которые примут вкушение. Потом они отойдут, конечно. Это говорится о причастии. Они примут, но ненадолго, отойдут. Евреям 10 глава, 22 стих прочтем. «Да приступаем с искренним сердцем, с полною верою, краплением, очистив сердца от порочной совести и омыв тело водою чистою». Подобным образом и посеянное на каменистом месте означает тех, которые, когда услышат слово, тотчас с радостью принимают его. С радостью принимают. Каменистое место – это омовение ног. Если только причастие одно принимают, а омовение ног не принимают, то это каменистое место, потому что на нем нет питания корням. Не исполняется вторая заповедь. Но не имеют в себе корня и непостоянны. Потом, когда настанет скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняются. Иметь корень – это мыть ноги. Всем не хватает локтя, как говорится, да? Это омовение. Не хватает омовения. Мыть ноги, как люди говорят, это безумие, это сумасшествие. Они сразу соблазняются. Прочитаем Лука 12:25. Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе роста хоть на 1 локоть? Да никто. Можно дальше прочитать. Итак, если малейшего сделать не может, что заботитесь о прочем? Посеянное в тернии означает слышащих слово. Тернии, они растут сами, да, где хотят. И вот надо выбрать нам заповеди, исполнять или нет, постоянство. Когда мы исполняем заповеди, должно быть постоянство в заповедях. Или иначе дикие звери разорвут нас. Но в которых заботы века сего, обольщение богатством и другие пожелания, входя в них, заглушают слово, и оно бывает без плода. Но оно никак. То завтра приму, да, причастие, или послезавтра, а потом. А завтра никогда уже не будет, потому что дьявол не даст.
А посеянное на доброй земле означает тех, которые слушают слово и принимают, и приносят плод, один в 30, другой в 60, иной в 100 крат. Плод до Голгофы никто не мог принести. Почему? Потому что семени не было. Не искуплена была земля, и семя не посажено было в землю. А это и есть духовный рост. 30, 60 во 100 крат. Это духовный рост, это царствие будет расти внутри нас. Вот что это означает. И сказал им, для того ли приносится свеча, чтобы поставить ее под сосуд или под кровать? Не для того ли, чтобы поставить ее на подсвечнике? Это Иоанн Креститель, да, мы знаем. Свеча, светильник. Он светил об Иисусе Христе. Нет ничего тайного, что не сделалось бы явным, и ничего не бывает потаенного, что не вышло бы наружу. Несмотря на то, что никто не верил Иоанну Крестителю, в свое время все откроется, что Иисус есть Бог в греховной плоти пришедший. Если кто имеет уши слышать, да слышит. Апостолы пытались слушать, но они не могли, потому что у них не было Духа Святого. Без Духа Святого ничего невозможно понять. Все наши потуги – это тщетно, это невозможно ничего понять без Духа Святого. И сказал им, замечайте, что слышите, какую мерою мерите, такую отмерено будет вам, и прибавлено будет вам, слушающим. А это о заповедях говорится. Ноги помыл себе и ближнему своему, и прощается 7 по 70, и ближнему, и мне. А заповеди все убирают. Без заповедей невозможно иметь победной жизни. Ибо кто имеет, тому дано будет, а кто не имеет, у того отнимется и что имеет. Кто имеет заповеди, тот будет иметь духовный рост. А кто не имеет, не будет никакого духовного роста. Кто исполняет закон Моисеева, у того отнимется и то, что имеет. А что отнимется? Ключ к разумению Писания. Прочитаем Матвея 23:13. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что затворяете Царство Небесное человеком, ибо сами не входите, и хотящих войти не допускаете. И сказал, Царствие Божье подобно тому, как если человек бросит семя в землю. А это, когда я принимаю причастие, я иду спать, да, и не переживаю, как Господь трудится во мне, что Он делает, что там происходит. Ну, что должно произойти, то и произойдет. Иисус сам трудится во мне. 1 Петра 5:10. Бог же всякой благодати, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременном страдании вашем, да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми. Ему слава и держава во веки веков. Аминь. И спит, и встает ночью и днем, и как семя всходит и растет, не знает он. Я посадила, да, картошку, например, и не знаю, как она растет. Знаю, что она должна вырасти. Вот так. Ибо земля сама собою производит сперва зелень, потом колос, потом полное зерно в колосе. Да, для духа плода я должна вкушать, да, чтобы у меня был дух высоким. От искупленной земли должна вкушать, заповеди должна соблюдать, исполнять. Полнота в колосе находится. Потихоньку уйдет и обида, и раздражение, все уйдет, когда Господь будет постоянно трудиться в нас, если мы будем пребывать в заповедях, постоянно, не отходя ни на одну секунду. Когда же созреет плод, немедленно посылает серп, потому что настала жатва. Это пришествие. Жатва – это пришествие. Кто исполняет заповеди Иисуса Христа,
того сам Господь приготовит к пришествию. И сказал: чему подобен Царствие Божие, или какую притчею изобразим его? Оно, как зерно горчичное, которое, когда сеется в землю, есть меньше всех семян на земле. Ну, с горчичное зерно – это вера человека. На примере горчичного зерна Иисус Христос выражал веру человека. Горчичное зерно – это блуд человеческий. Вы должны иметь веру, что весь блуд прощен. Гора в море переселилась. 17 глава от Луки говорит об этом. Они говорили, апостолы, Иисусу: умножь в нас веру. Нет веры у апостолов. Даже с горчичное зерно не было. Он все утопил, Господь. Иметь веру с горчичное зерно – это начало только веры. А надо нам иметь веру с гору. То тогда наш Господь все горы и людей искупил. Любому человеку надо заиметь веру, что все прощено и помиловано, и в этом укореняться надо нам. А когда посеяно, всходит и становится больше всех злаков, и пускает большие ветви так, что под тенью его могут укрываться птицы небесные. Птицы небесные – это бесы, которые семя похищают, клюют. Они будут вокруг меня кружиться, да, но под тенью будут оставаться. Будут покусывать в пяту, но мне они ничего не сделают, если я нахожусь в заповедях Иисуса Христа. И таковыми многими притчами проповедовал им слово, сколько они могли слышать. Иисус Христос проповедовал им и днем, и ночью. Да? Ночами учил апостолов на горе Преображения. Господь не спал, Он трудился день и ночь. Без притчи же не говорил им, а ученикам наедине изъяснял все. А зачем? Ведь они не понимают же сути все равно. Зачем изъяснял? Но это для того, чтобы они потом написали Евангелие. Дух Святой им напомнит все, и они напишут Евангелие. Вот почему Он им это объясняет, и они напишут Евангелие. Иоанна 14 глава, 26 стих. «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил». Вечером того дня сказал им: переправимся на ту сторону. Но Господь им преподает уроки. Вечером того дня сказал им: переправимся на ту сторону. Сейчас Он преподает им о крещении. И они, отпустив народ, взяли его с собой, как он был в лодке с ним, были и другие лодки. Да, преподает крещение. И поднялась великая буря. Волны били в лодку так, что она уже наполнялась водою. Лодка наполнялась водою, но не утопала. Ноги Господа и апостолов, они были в воде. Это говорит о омовении ног. Они боятся смерти. Это прообраз крещения. Иисус в лодке. Нам надо принять перед крещением Иисуса Христа внутрь себя. Без Него не можем делать ничего. Иоанна 15 глава, 5 стих. «Я есть лоза, вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего». А он спал на корме, на возглавии. Его будят и говорят ему: «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем?» Он глава церкви, спал на возглавии. Они думали, если бы он был Бог, то с нами бы такого не случилось. Тут мы умираем, а он уже у них учителем стал. Все, они уже не верят. Он погибнет, а все будут живы. И встав, он запретил ветру и сказал морю: «Умолкни, перестань». И ветер утих, и сделалась великая тишина. Бог творит все ангелами, да?
Все это ангелы сделали. Выровняли сразу море, стало тихо. Чтобы была у меня внутри тоже тишина, мне надо сеять внутрь семя. Господа надо вселять в себя. Филиппийцам прочитаем с 4 главы по 7, с 4 стиха по 7. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и о прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. И сказал им: что вы так боязливы? Как у вас нет веры? Мы можем прочитать Откровение 21:8. Боязливых же и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, и идолослужителей, и всех лжецов, участь в озере, горящим огнем и серою. Это смерть вторая. Вот что ожидает боязливых. Если нет веры, я буду бояться всего и всех. А мне все равно, я никого и ничего не боюсь. Потому что у меня Господь внутри и покой в сердце. И убоялись страхом великим и говорили между собою: кто же сей, что и ветер, и море повинуются ему? Надо бояться всем Господа, и к заповедям надо идти, иначе нас постигнет озеро огненное навек. Вот так закончилась наша 4 глава. И я хочу сказать, что люди, живущие в это последнее время, без Господа, никто ничего не выстоит в это тяжелое время. Нам всем необходимо принять Господа внутрь себя, исполнять заповеди Иисуса Христа и сделать правильное крещение во прощение своих грехов и грехов своего рода. По-другому спасения нет и быть не может. Слушайте Церковь Кровного Завета. Исполняйте заповеди Христа. Сделайте правильное крещение, заступите свой род, который горит в огне. Чтобы Господь мог поднять род ваш из ада, смойте свои грехи и грехи вашего рода в правильном крещении, в полном погружении в воду, во прощение своих грехов и грехов рода своего креститесь во имя Отца, Сына и Духа Святого. И смойте свои грехи и грехи рода вашего, чтобы ваш род поднялся наверх. Ваш род будет ожидать вас, если вы сделаете правильное крещение. Смойте свои грехи и грехи рода своего, но только с кровью Христа внутри вас. Идите в крещение. Без крови Христа, без заповедей Христа вы не можете идти в крещение. Оно никогда не будет у вас работать. Поэтому только когда в нас Христос, только тогда все исполняется и все работает. Всех благословляю на познание истины, на принятие истины и на исполнение истины. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.